The wind cannot be caught in a net. Ветер сетью не поймаешь, ветер в рукавицу не поймаешь, мешком солнышко не поймаешь. The wind of change, ветер перемен. Выражение создано английским премьер-министром Г. Макмилланом. Wine is in, truth is out. Вино внутри, правда снаружи. Что у трезвого на уме, то у пьяного на языке. Winged words, крылатые слова. Греческий. Wise after the win. После драки кулаками не машет. Умный после дела. A wise man changed his mind. A fool never will. Умный меняет свое мнение. Дурак же никогда. Упрямство – порог слабого ума. Хоть кол на голове тиши, а он все свое. Wait once, but is worth twice thought. Собственный опыт учит лучше, чем наставление. The wish is father to thought. Желание – отец мысли. Желание порождает мысль. То есть люди охотно верят, чего сами желают. Which time and patience the leaf of the mulberry became sudden. Со временем и претерпением и тутовый лист станет атласом. Терпение и труд все перетрут. Within these four walls, в пределах этих четырех стен, у секретной информации, которая не должна выходить за пределы данного помещения, не смешивать с русским четырех стенах. The Wizard of the North, северный чародей, прозвище Вальтера Скотта. A wolf in sheep clothing, волк в овечьей шкуре. A wonder lasts but 9 days. Чудо длится только 9 дней. То есть все приедается. Блины и то надоедают. The wooden wedding. Деревянная свадьба. Пятилетие супружеской жизни. A word is enough to the wise. Умному слово довольно. Умному намек, глупому толчок. Умному свистни, а он уже мыслит. A word spoken is past recalling. Слово не барабей, а вылетит, не поймаешь. Words pay no doubt. Словами долгов не заплатишь. То есть одних слов толку мало. Не верь словам, а верь делам. The work shows the workman. Работа показывает работника. По работе и мастера знать. Каков мастер, такова и работа. To work with the left hand. Работать левой рукой. Относиться к делу халатно. Работать спустя рукава. A word twice is enough. Мира... достаточно мудро. Репетитор по скайпу, Smart Teacher 190.